Всем привет! привет. С вами мы, и Сегодня у нас исключительно эксклюзивное занятие по скороговоркам. Желя начинает. Ехал Грего через реку, видит Грего в реке рак. Сунул греку, руку в руку за руку Грего царь. В недрах, тундры выдрил хедра, вперёд взорвёт хедра кедра. Буря бобры в реку раку трогает, забыла бобры забрать и трогает. Пушкин Александр Сергеевич. Когда твой друг на глаз твоих речей Ответствует язвительным молчанием, Когда свою он от руки твоей, Как от змеи, отдернулся драганием, Как на тебя взор острый при гвоздях Качает под сомнением головой, Не говори, он болен, он дитя, Он мучится безумной тоскою, Не говори, неблагодарен он, Он слаб и зол, он дружба недостоин, Вся жизнь его какой-то тяжкий сон, Уже ли ты прав, уже ли ты спокоен? Ах, если так, он вправ готов упасть, чтобы вымолить у друга примирение. Но если ты святую дружбу власть употреблял на злобное гонение, но если ты затейливо язвил пугливое его воображение и гордый утеху находил в его тоске, страданиях, унижениях, но если сам презренной клеветы ты про него язвительным был эхом, но если цепь ему накинул ты и сонного врагу предался смехом, и он прочел Не немой душе твоей все тайное своим печальным взором. Тогда ступай, не трать пустых речей, ты осужден последним приговором. Корабли лавировали, лавировали, да не вылавировали. Бык тупогуб, тупогубенький бычок, у быка была губа, была тупа. У боярина бобра нет богатства, нет добра, у бобра, бобра лучше всякого добра. Ось так, наши мейзерцы, разговаривают завтра в повседневном мужики. Счастья вам, всего наибольшего.